Когда-то давно жил я в стареньком доме. С тех пор пролетел не один уже год, и всем его жителям было известно, насколько уродлив был местный наш кот. Уродливый кот был всегда узнаваем, он был одноглазый и сухом одним. И знал он, как трудно на свете бывает, когда ты один и никем не любим. Оторванный хвост и поломана лапа, срослась под каким-то неверным углом множество шрамов. А был он когда-то приятным на вид полосатым котом. Кота никогда и никто не касался. Бутылки и камни бросали в него. Водой ледяной поливали из шланга, пытаясь прогнать со двора своего. И лапы ему защемляли дверями, когда он пытался войти в чей-то дом. Страдая от боли, зализывал раны. Уже много раз он под чьим-то окном. Но все удивлялись, насколько отважен был этот невзрачный уродливый кот. И если из шланга его поливают, он мокнет покорно, но не отойдет. И даже когда в него что-то бросали, он терся о ноги, о ласки прося. Увидев детей, он бросался за ними. Мечтал о заботе, да только вот зря. Не мог он понять, почему в целом мире не встретить того, кто бы смог приютить. И хоть он уродлив и грязен снаружи, но с чистой душой и умеет любить. Однажды кота покусали собаки, что жили напротив в соседнем дворе. Послышался лай и о помощи крики. Спустился я вниз, кот лежал на земле. Уродливый кот был ужасно искусан, все тело в крови. Он почти умирал. Пытаясь укрыться от страха и боли, свернувшись в клубок, неподвижно лежал. Он знал, наступает конец грустной жизни, и след от слезы пересек его лоб. Я нес его в дом. Он хрипел, задыхался. Мне стало вдруг плохо, меня бил озноб. Я чувствовал то, как ему было больно, и как тяжело ему просто вздохнуть. Но вдруг он к лицу моему потянулся, робко меня попытался лизнуть. От слез задыхаясь, к нему я прижался. Прильнул он к ладони моей головой. Его добрый глаз вдруг ко мне повернулся, и кот замурлыкал, почти неживой. И даже сквозь самые сильные боли просил этот кот лишь о капле любви, о капле сочувствия, что в этой жизни мы доброе сердце сберечь не смогли. Я в этот момент неожиданно понял, что самый красивый и любящий тот, кто смотрит сейчас на меня, умирая, обычный уродливый уличный кот. Впервые он чувствовал чью-то заботу. Нашел он того, кто сумел полюбить. И счастлив, что встретил того, кто смягчает, а не пытается боль причинить. Он умер чуть раньше, чем мы были дома. Я сел у подъезда с котом на руках. Держал его долго, пока не стемнело. В душе поселились тревога и страх. Ведь я осознал, что несчастный калека меня изменил за один только миг.